Привет, друзья! С вами Сергей Федосеев. Сегодня у меня небольшой поход. Пока погодка хорошая. Решил немножко прокатиться, отдохнуть, чайку попить. Вот. Сегодня речь пойдет о растопке. Хотел показать вам парафиновые диски, как они поджигаются, как горят. Ну и альтернатива. Сейчас все покажу и расскажу. Так, друзья, ну вот так вот выглядит парафиновый диск. Обычный ватный диск пропитан парафином. На сайте у меня там где-то есть статья, как это сделать. В принципе, не трудно. Плавите парафин, ну и макаете туда обычный ватный диск пинцетом. Потом он затвердеет, будет вот такой вот. Чтобы его поджечь, надо его сломать. Вот он так сломался. И вот, чтобы вата вылезла наружу, тогда его легко будет поджечь. Так, ну вот, неудобно очень одной рукой снимать и что-то делать. Я сегодня один и без штатива, так что приходится выживать буквально в дикой природе. Так, пробуем поджечь его. Вот я распушил край, не знаю, видно, нет, что-то ярко все. Вот, ну, все вот он загорается вот так. Этот диск наш. Вот он будет гореть достаточно, чтобы каких-то на него там щепочек наложить. И все они загорелись, разгорелись. Сейчас мы это и сделаем. Вот так вот подкладывать. Горячий. Ну вот видите, все горит прекрасно. Костер бы уже загорелся бы. Все горит, все разгорается. А диск, кстати, вот еще видно, он не весь сгорел. У него горит только край. Он будет еще довольно долго гореть. Поэтому даже если все эти веточки будут сырые, хватит времени горения диска, чтобы ветки немножко подсохли, ну и разгорелись. Так, ну, в принципе, альтернативой всяким там парафиновым дискам, базилиновым шариком и прочей растопки может служить вот обычная резинка. Валяется буквально везде. Вдоль дорог всегда есть резина. То есть там покрышки, камеры, резинки всякие от уплотнителей, там прочее, от машин. То есть буквально шаг отойти. Вот сейчас вот я сижу, казалось бы, в лесочке, вот там в стороне дорога, под ногами можно найти. Буквально на каждом метре эта резина есть. И она, кстати, разгорается то же самое, как и парафиновые диски. Что сырая она будет, что мокрая, там вообще без разницы. Вот. Главное отрезать тоненький кончик, чтобы, ну, она легче тогда загорится. Как хвостик такой сделать. Или несколько хвостиков тоненьких. И она будет гореть точно так же, как парафиновые диски. Конечно, да, она будет коптить. Резина черную копоть дает. Но, в принципе, для того, чтобы развести костер, там все равно посуда будет у вас копченая. То есть черная и так, и эдак. Небольшой кусочек резинки, не обязательно уж прям весь вот такой кусок сжечь. Ну, половиночки хватит, чтобы также зажечь кучку щепок. Давайте попробуем, подожгем ее сейчас. Так, ну, пытаемся тем же хитрым способом одной рукой поджечь резинку. В чем ее минус? В том, что вот огнивом ее уже не подожжешь так просто. Это нужна зажигалка или спички. Но зато горит тоже долго и в любом состоянии. Сырая там, сухая, без разницы. Вот, пожалуйста, раз. С одного щелчка она начала гореть.
И точно так же разгорается, как и парафиновый диск. Дает довольно сильное пламя, ну, хотя и коптит. Зараза, тоже прям дым такой от нее идет. Можно сказать, почти черный. Ну вот видите, горит. Точно так же она позволит вам разжечь кучку щепок. Горит быстрее, чем парафиновый диск. Ну, мне кажется, даже интенсивнее. Ну, кстати, друзья, гамак на природе отличная штука. Удобно вообще, обалденно. Сидишь, качаешься. Расскажу как-нибудь отдельно. Сделаю ролик, может быть даже несколько, о том, как сделать, как повесить там, ну и все подобное. Ждите в следующих сериях. Чуть не забыл еще рассказать про вощеную бумагу. В принципе, практически то же самое, что парафиновые диски. Берем обычную бумажку офисную, макаем ее в тот же самый расплавленный парафин или воск. Ну, я обычно парафин делаю. Вот. И получается вощеная бумага, которая тоже не боится влаги. Если она вот как бы в таком положении попадет в воду, в таком состоянии, ну, она не намокнет. Она прекрасно горит, даже если ее намочить. Давайте попробуем. Вот так вот. Вода просто скатывается с нее. И все. Парафин защищает от воды. Вот в чем разница. В чем разница с парафиновыми дисками? Чем отличается? Бумажка тоньше, соответственно, она горит быстрее. Если ее вот так поджигать, она сразу начинает гореть сильно. Вот, и поэтому ее нужно немножко сворачивать в небольшую трубочку, как бы вот так скатывать, немножко помять. Получится что-то вот вроде такого фитилька. Вот. Блин, тут ветер, конечно. Вот она. Вот я намочил, и она горит прекрасно. Вот. В принципе, то же самое, что парафиновые диски. Единственное, что из-за объема, из-за размера она будет, конечно, гореть гораздо меньше. А так вполне рабочий вариант для растопки. Если идете в какой-то мокрый поход, вдруг там дожди обещают, или у вас водный поход, есть риск намочить там, я не знаю, ну не дрова, конечно, вы с собой будете таскать, но такая растопка, в общем-то, не помешает. Не будем углубляться в тонкости, для чего, почему. Можно берестой разжечь, можно резиной, вон, пожалуйста. Я пока сейчас сюда ехал, ну, все в пределах нескольких километров вокруг города. Все загажено, столько мусора валяется, можно найти что угодно. Вот палатка валялась порванная, там детские коляски, запчасти от машин, резина, колеса и прочий мусор. То есть найти что-то такое, что будет гореть, даже в сырую погоду, не проблема. Любая резинка горит, любая там пластмасса горит, то же самое, от зажигалки все это загорается. Если дрова сырые, положили растопочку, чиркнули, и все у вас будет хорошо. В тайге, конечно, если вы там где-то тайга у вас, и люди там не ходят, не ездят, ну там да, там придется искать бересту, например, или что-то подобное. Ну, об этом как-нибудь в другой раз. Ну а на сегодня это все, друзья. Ходите в походы, отдыхайте на природе, берегите жучков. Всем пока. С вами был Сергей Федосеев.